Типичные и нетипичные источники админресурса, да, собственно говоря, типичные источники, понятно, на администрации Совета и на силовые аналоговики с СМЧС, суды избиркомы, то есть по большому счету у каждого из этих э, субъектов внутри избирательной кампании есть своя функция, и эта функция, мы их потом подробно проводим. Нетипичные источники относительно бизнес-структур. Как бы там ни говорили, существуют крупные корпорации да, внутри, ну, допустим, если взять Киев, существуют крупные госпредприятия или коммунальные предприятия, на которых работают достаточно большие массы людей, и они могут выступать инструментом принуждения или, скажем, мотивации, если быть совсем правильным, да, мотивации к определенному типу голосования. А, Жекип, домовые уличные комитеты, я думаю, собственно, функция их внутри компании понятна. Нет смысла останавливаться. Да? Ну, это, это, собственно говоря, понятно всем убить, то есть совсем, совсем заставить выйти из компании, собственно, ранить это, существенно ослабить по ресурсам, а загонять по кочкам, это собственно, занять ваше время, сделать так, чтобы у вас не было времени внутри компании ни на что, кроме как реагирования на нападки. На